Всех приветствую на своем канале. Не забываем подписываться и оставлять свои комментарии и лайки. В этом ролике хочу рассказать вам о фильме «Зеленая книга». Действие фильма проходит в 1952 году в США. Фильм начинается в клубе, где играет живая музыка. И собираются все местные сливки общества. В разгаре вечера начинается потасовка, и хозяин клуба вызывает Тони, мать его болтун, который работает вышибалой и заодно проворачивает свои делишки. Тони с удовольствием проворачивает дело для получения выгоды. Днем Тони семьянин, который любит свою жену и пожирает бургеры на скорость и вообще пытается заработать денег любыми способами. Жена Тони приятная женщина, утонченная и любит собирать гостей у себя дома. Нью-йоркский вышибала Тони Болтун Воланонга ищет временную работу, так как ночной клуб, в котором он работает, закрывается на ремонт, а сам он не богат, и без работы он не может обеспечить семью. Его приглашают на собеседование с доком Доном Ширли, чернокожим выдающимся пианистом, всю жизнь играющего для светского общества. Док живет как настоящий аристократ, в большом доме, в котором есть стены из слоновой кости и множеством антиквариата. В общем, рэпер только из 1952 года. Будь осторожна, родная моя, я кикбоксер, я до утра с тобой, не бойся ничего. С личным помощником Док ищет водителя для своего 8-недельного концертного тура по Южным Штатам. Дон нанимает Тони на основании его репутации. Док смог рассмотреть в нем именно водителя, который может являться попутно охранником. В их планах вернуться в Нью-Йорк накануне Рождества. Тони получает копию «Зеленой книги», руководство для черных по поиску мотелей, ресторанов и заправочных станций, в которых безопасно находиться афроамериканцам. Также в путешествии с Доком будет ехать его группа музыкантов. Музыкантов, состоящие из иммигрантов, но тоже являющимися мастерами своего дела. Группа будет путешествовать следом за ними, так как они обычные белые, а значит им не угрожают все те неприятности, которые ждут самого Дока. Они начинают со Среднего Запада, а затем направляются дальше на юг. У Тони и Дона сначала отношения складываются не очень. Тони гангстер и ведет себя соответственно, навязывая свою точку зрения. Тони чувствует себя неловко, когда его просят вести себя более утонченно, Дону неприятны простые привычки Тони. В одной из придорожных кафе, Док пытается начать светскую беседу с Тони. Но Тони включил режим буквы Ю. Буква Ю. Похуй. Тони не умеет во время замолчать. И теперь становится понятно, почему его зовут Тони Болтун, и IQ Тони примерно как у Хлебушка. На первом же концерте Дока, его называют настоящим виртуозом. Тони смотрит с восхищением на игру Дока и понимает, что у него действительно талант. Жена Тони получает письма от своего мужа, в которых Тони восхищен талантом Дони. Правда, все эти письма содержат минимум информации, ведь мы понимаем, что Тони слегка хлебушек. В дороге Тони и Док слушают радио и обмениваются мнениями по поводу музыки. Дорога дальняя в Сибири ведет. По ходу тура Тони впечатлен талантом Дона в игре на пианино, и он сам, ни разу не выезжавший из Нью-Йорка, в котором уже давно привыкли относиться к черным как к равным, все больше ошарашен дискриминационным обращением, которому подвергается Док, и другие афроамериканцы в Южных Штатах. Как говорится, чем дальше в лес, тем толще партизаны. Перед началом очередного выступления Дока, Тони замечает, что поставили рояль, похожий на развалину. Тони Болтун пытается договориться мирно, но рабочий театра посылает его и за это получает леща от Тони. После серии концертов и выступлений Дока, они продолжают свой путь в Южные Штаты. По дороге Тони покупает жареную курицу в местном Макдаке и предлагает ее Доне. После чего они начинают выбрасывать кости на дорогу. Тони увлекся и выкинул пластиковый стаканчик в окно, это не понравилось Доку и он заставил подобрать его. Как говорится, кто музыку заказывает, тот девушку и танцует. В одном из городов группа белых людей пристают к Дону в баре, и Тони бросается его спасать. В баре начинается небольшая потасовка, которую в итоге решает местный бармен с дробовиком. Тони инструктирует Дока не ходить без него до конца тура. Болтун говорит Доку, что он не хочет общаться со своей расой, но в то же время его не принимает общество. Док же спрашивает, что правда ли у Тони есть пистолет. Тони отводит его в номер. Блять, да мне похуй на тебя, блять, слушай. Какая у тебя там тачка, блять, квартиры, срач. По дороге у них происходит небольшая поломка. Они останавливаются, и пока Тони чинит автомобиль, Док смотрит по сторонам и видит, как люди его расы по-прежнему заняты тяжким трудом. Прибыв в особняк одного из местных аристократов, Док снова замечает, что их обслуживают только афроамериканцы. Тони все так же ведет себя как пацанчик с района.
Когда Док попросился по-маленькому, его не пустили в туалет для господ, указали, что уборная для него находится на улице. Донни вынужден был отправиться в отель, чтобы сходить в уборную в своем номере. А по дороге Донни объясняет Тони, что все это он сделал, чтобы указать свое место в обществе. Затем герои все траки вернулись обратно и Док закончил выступление. На протяжении всего путешествия Дон помогает Тони писать письма своей жене, которые глубоко трогают ее чувства. Док проверял письма Тони и рассказывал, как разбудить и выразить более тонко свои чувства к жене. В разговоре в машине Тони предлагает Дону связаться с его собственным братом, но Дон не решается, говоря, что он оказался в изоляции от своего народа из-за своей профессиональной жизни и достижений. И теперь вынужден быть все время один и заниматься только развитием музыки и отстаивать свои права. Прибыв в город, герои решили приодеться в магазине. Но и тут управляющий намекает, что Донни в его магазине делать нечего. Тони и Док покидают магазин расстроены, что даже за деньги их не хотят принимать в магазине костюмов. В городе Тони звонят в номер, Дона ловит полиция с каким-то белым, когда те занимаются сексом. Вот это поворот! На месте происшествия Тони подкупает офицеров, Вот это поворот! чтобы предотвратить арест музыканта. Дон расстроен происшедшим и смущен, но Тони говорит, что, работая вышибалой, он давно уже понял, что мир не так прост, и относится к происшедшему по-философски. При приезде в город Теннесси, Тони встречает своих бывших коллег, и те говорят ему, что готовы его устроить на работу. Тони обещает подумать, но все же остается до конца тура с Доком. Вечером, выпивая, Док рассказывает Тони, как он пробирался наверх и стал первым афроамериканцем, которого стали слушать белые. На одном из шоссе парочку арестовывают после того, как они заблудились на шоссе и приблизились ночью к городу, въезд в который для афроамериканцев запрещен. Полицейские удивлены, что белый мужчина работает на Дока. Заставляют Дока выйти из машины под проливной дождь и предъявить документы. А Тони называют итальяшкой. В результате ударил кулаком полицейского после оскорбления. Пока они находятся в заключении, Дон просит позвонить своему адвокату и использует эту возможность, чтобы связаться с генеральным прокурором Робертом Ф. Кеннеди, который приказывает губернатору освободить их. Полицейские слегка удивились, когда губернатор штата позвонил им лично. Тони тоже поражен связями Дона, а Дон считает, что на самом деле не имел никакого права отвлекать прокурора, и что это очень нехорошо. В процессе перепалки Тони сердито говорит, что он чернее, чем Дон, так как живет гораздо ближе к стандартам черных, в то время, когда как Док все время крутится в окружении богатых белых, а не себе подобных. Выведенный из себя, Дон говорит Тони, что его богатство не позволяет ему отождествлять себя с людьми своей расы, в то время как его раса не дает ему быть принятым белыми людьми, заставляя его чувствовать себя по-настоящему отверженным и одиноким и в том, и другом мире. В ночь финального выступления на гастролях в Бирмингеме, штат Алабама, Дону запрещают вход в ресторан загородного клуба, предназначенный только для белых. Тони угрожает владельцу, а Дон отказывается играть, если его не посадят в общий зал. Менеджеры ресторана пытаются уладить конфликт, и предлагают Доку поесть отдельно от всех, это становится финальной точкой в решении спора. Они отказываются играть, срывая контракт, и оставляя клуб в очень неловком положении перед 400 великосветских гостей. А главный менеджер ресторана приходит в бешенство, понимая, что просто это провал для его заведения. Затем Тони ведет Дона на ужин в афроамериканский блюзовый клуб. Тони рассказывает, что Дон — это величайший музыкант, которого он когда-либо видел. Офицер Йотка не верит и просит доказать, что это так и есть на самом деле. Дон садится за старый потрепанный рояль и поражает публику своим исполнением, и, наконец, ощущает себя в своей тарелке. Под музыку Дони маленький клуб превращается в настоящий танцпол. Тони и Дон возвращаются к машине, и Тони пару раз стреляет в воздух, чтобы отпугнуть несколько плохих черных, собирающихся их ограбить. Тони везет Дока на север, чтобы успеть добраться домой до Рождества. По дороге они попадают в метель, их останавливает полицейский и говорит им о том, что у них спущено колесо. Тони делает всю работу и устает. Дон берет на себя обязанности водителя во время снежной бури, когда Тони устает, и они успевают на семейный ужин Тони, на который он приглашает Дона. Последний сначала отказывается и идет домой, но понимает, что встречать Рождество в одиночестве ему больше не хочется, поэтому все-таки решается прийти к Тони, где после краткого замешательства его приглашают к общему столу, как своего, а жена Тони тихонько благодарит за помощь в написании писем.
После фильма указывается, что Тони вернулся на работу в ночной клуб, где дослужился до метрдотеля. Док продолжал выступать, писать альбомы и оставался великим пианистом. Оба дружили всю жизнь и умерли в одном 2013 году. Если вы все-таки досмотрели до конца, то большая просьба: нажми подписаться, оставь комментарий. Для вас не трудно, а мне мотивация делать новые ролики. Всем пока!